Смотри, уезжает. Что ли? Он уезжает в такую. Вот урод, а. Если сажусь, ну так на велосипеде, когда мы катались, мне вообще ничего не болело. На следующий день не болело. Vast aan mijn als de grootste renners van land. Maar ik hoop in de brandbaan. Als het maar goed gaat. Ik tuur en tuur, maar van Frank nog geen spoor. Nog geen mus zie ik vliegen. Here we go, not long ago, when you walked on the floor. А чего ты? Ну, это парковку однули. Че, побежишь спасать? Угу. Ну, иди. Ну, скажу, что кино есть. Диапазон Кей. У него нет эскимо, для него это гейм-овер стерео. Разопрет, суки, шмали, баскетбол. Завалаем сон до блок, я пою нам сольно. Эй, сынок, ты не смог сделать эту суку мокрой. У меня продукт без ГМО, дай мой номерок ей. Бог заряжен из колонок, только пики, только громко. Я заряжен, я на пике, я игрок не поздно.
Блядь, ёб твою мать. Это я вчера не слышал, что ты просил. Вот, а то там, говорит, никто, все не курят, блядь, но все сигареты стреляют. Блядь, пидорас, блядь. Козёл, блядь. Вон трахнул. Ну ты посмотри-ка. Он что, сдурел, что ли? Ну надо же такому быть, а. Ёб твою мать, я это не видел, я же вообще напугался. А что было? Не знаю, его что-то занесло или что-то. Нихера. Нихера, еще чуть-чуть и нам бы пизда пришла. Да. Твою мать. Твою мать. Ни хрена себе. Бабах! Ёб твою мать. Бабах! Твою мать, а, блядь. Вот, смотри, побежал, а.
мать его. Блять! Пизданул. Пиздец. Давай. Он не будет никуда ехать. Я понял. Сам У виноват. меня запись на регике есть. Если что. А кто виноват? У меня записано. Да? По-моему, как раз станция была. Я не проехал.